Кукмара – толстостенная посуда, отлитая вручную. Кукмара – удобная посуда, вкусная еда. Здравствуйте, дорогие друзья и сянмисис. Сегодня вы смотрите юбилейный 200-й выпуск программы «Секреты татарской кухни». И как вы видите, у нас новая современная кухня. Ну и, как полагается, праздник мы будем отмечать в кругу наших любимых друзей. А пока они едут к нам, я начну готовить, дорогие друзья. Самое популярное блюдо на всех татарских праздниках – это токмаш аша. Первый выпуск программы «Секреты татарской кухни» вышел в эфир в мае 2010 года. Первой гостью программы была народная артистка России и Татарстана, певица Венера Ганиева. Ее фирменные перемичи произвели впечатление не только на съемочную группу программы, но и на многомиллионную аудиторию телеканала ТНВ. Отклики не заставили себя долго ждать, и телепроект обрел своего зрителя. Менялись ведущие, менялись декорации, но неизменным оставался интерес к татарским кулинарным традициям, самобытной истории и культуре татарского народа. И вот уже 200-й выпуск. Казалось бы, не осталось такого блюда, которое не готовили бы наши гости. Но мы уверены, что самое интересное еще впереди. Мы отварили бульон, процедили его, и бульон, как и полагается, мы готовили из говядины халяль, но об этом чуть позже. Итак, дорогие друзья, мы начинаем, и первый гость, наш замечательный друг, 4-кратный обладатель премии «Алтын Барс», популярный татарский вокалист Монир Рахмаев. Монир! Здравствуйте, привет. Ассаляму алейкум. Рад тебя видеть. Ну, конечно же, я пришел не с пустыми руками. Вот, я принес свою интересную шляпу, но это необычная шляпа, то есть я ее так-то не одевал, но она всегда у меня была в пятой полочке. Можно я потрогаю? Да. Эта шляпа приносила мне удачу, вот поэтому, так как я купил сейчас красного цвета, этот цвет тебе. Но цвет праздничный такой, знаешь, вот видно, что с душой выберем. Ну что ж, я пришел еще с еще одним подарком, это мой диск. Тут написано: для программы «Секреты татарской кухни». От души спасибо вам, что пригласили. Монир Рахмаев, молодец. Спасибо тебе за подарки. Ну что ж, я сегодня для всех гостей, которые нас поздравляют, буду готовить токмаш аши. Ты как, вот токмаш аши пробовал? Я вообще люблю все, то есть я все ем. Мы начнем обжаривать, вернее, сначала нарежем лук с морковью, потом все это обжарим и добавим в бульон, который тихонечко греется. Монир, что символично, ты был в нашей программе ровно 3 года назад. Вот раз это было такое начало твоей карьеры. Ну да. Монир, расскажи, что у тебя изменилось? Ну что ж, вот за 3 года что изменилось? Ну, уже достаточно большое разнообразие блюд я уже научился готовить. В тот момент я приготовил емырка пельмени. Да, кстати, это было оригинальное блюдо. Да. Я тогда смотрел эту программу. Вот сейчас-то как уже? У тебя опыт есть только приготовления? Опыт есть, обязательно. То есть и дома готовим, и, то есть, и для друзей тоже как-то сделал сюрприз. Очень понравилось. Очень необычное блюдо получилось. То есть можно сказать, что за 3 года Монир Рахмаев уже подтянулся в плане кулинарии? Да, в плане кулинарии. Ну и, конечно же, в плане творчества тоже новые песни. Вот, то есть новый репертуар. Ну, заметил, за 3 года, как после того, как ты участвовал в нашей программе, у тебя каждый год «Алтын Барс», «Алтын Барс», «Алтын Барс». Ну, стараемся, да. Так, Монирчик, все у меня готово. Молодец. Мелко нарезали мы. Профессионально все. Морковь и лук. Сейчас я это буду пассеровать, но, Монир, все-таки у нас популярный татарский вокалист в гостях. Заряди нашу новую кухню своими песнями. Давай послушаемся. Да. Я хочу спеть песню, с которой я вышел на эстраду с моей любимой преподавательницей Ганиева Венера Хатовна. Да. Песня называется «Аккайын». Давай. Сандуğa çıkan sırrını söyle, ey артını da akayın. Şul akayınıga süyenip жылым, сине сағынған сайын. И все зрители поют с нами. Мені елым, сине сағынған сайын. Мені елым, сине сағынған сайын. Сине сағынған сайын.
Помоги мне немножко, посмотри, чтобы не подгорело. Так, отлично. Напоминаю, пассерованный лук и морковь мы добавим в наш бульон. А сейчас все-таки татары ведь любят мясо и картошечку, да? Мы сейчас это поставим и пусть готовится. У нас готов уже лук и морковь. Открой, пожалуйста, наш бульончик. И мы нашу эту замечательную овощную пассерованную смесь добавляем в бульон. Вот такой аромат. Очень жаль, Мунир, что ты не сможешь это попробовать. Да, действительно, я тороплюсь. У меня сегодня очередная репетиция с моими танцорами. Хотел бы поздравить с 200-м выпуском этой программы замечательной. Очень приятно, что у нас такая есть программа. То есть многие популярные люди уже посетили. Вам здоровья, счастья, успехов, как говорится, чтобы вперед-вперед. И, конечно же, припев одной красивой песни спою. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. Мы желаем счастья вам, мы желаем счастья вам, мы желаем счастья вам. С нами был Мунир Ахмаев. Мы не прощаемся. Аллах бережет, дай Бог, увидимся. Спасибо, Мунир. Спасибо. Мы продолжаем готовить праздничный стол, и у нас уже готов бульон, куда мы добавили пассерованный лук и морковь. Здесь у нас отваривается картофель, который мы сейчас немного добавим соли. И также у нас осталось мясо, которое мы сейчас нарежем на мелкие кусочки и обжарим вместе с луком и морковью. А пока все это я буду делать, вас будут и меня развлекать наши следующие гости. Заслуженные артисты Республики Татарстан, известные, популярные, талантливые Артур Мингазов и Марат Галимов. Пожалуйста, встречаем! Салям, Гитлер! Очень рад вас видеть. Я, наверное, это сразу перехвачу. Да. Вот он. Тут даже написано: Руслан Шарафетдинов, бяхат шатлык, счастье. На 300-ю программу, дай бог, мы тоже будем петь. От всей души спасибо большое, молодцы. Ребят, я сегодня готовлю праздничный стол для всей нашей студии. Это такмашаша. Популярная лапша, итбелян с мясом. Но так как сегодня у нас праздничная программа, готовлю я. Угу. Когда мы узнали, что у вас такой замечательный наступил праздник, мы, конечно же, с Маратом уже решили, мы обязательно здесь должны быть и поздравить вас. Но, Артур, вот честно скажите, вот вы тоже были у меня в гостях, тоже вкусно приготовили, попели. Вы вообще другие программы-то смотрите, с другими участниками вот нашу программу смотрите? Конечно, смотрим. У тебя тут профессионалы сейчас начали приходить, повара. Я же лежал в постели полгода, да, и у меня времени было вот навалом. Я смотрел передачи, записывал рецепты. Я люблю очень готовить, и нам очень часто приходится готовить, потому что у нас гастрольная жизнь такая насыщенная, и что у подруги есть. Ну, так как вы любите готовить, я думаю, вы песню приготовили для меня сегодня. Да, конечно. Давайте, Гитлер, какую-нибудь такую, такое настроение поднимающее. Күңелне күтәрә торган, да? Да. Хәзер күтәрәбез синең күңелне. Артур принес, как всегда, с собой свой любимый татарский музыкальный инструмент. Татарский музыкальный инструмент. Гитара. Вспомним всем знакомую, уже полюбившуюся народу песню «Салям всем салям». С удовольствием послушаем. Bu dünyada küpme halı, türlü millet küpme illerde, türlü dilde söyleşer. Selamlaşır sizler bir, hadigine şağıra. И все вместе. Hello, bonjour, salam from us to you. Salam, привет, шалом, ола, шынгунгельдан. Чао, сабенерика, количева. Миксур, салам, hello, bonjour, мираба. Нихау, ойнар салям, салям. Вот это да! Ну и Гитлер, салям всем, кто только что к нам присоединился.
Вот такие талантливые, веселые гости у нас, напоминаю, сегодня 200-й выпуск программы «Аллаха шакир», слава богу. Хорошее настроение, хорошие гости. Здоровы. Главное, передача процветает, поклонников с каждой передачей растет. Мы очень этому рады. Во-первых, охота взять что-то и приготовить. смотря эту программу каждый раз смотря, здесь все время замечательные, интересные люди у вас бывают в гостях. Моя семья, мы с удовольствием эту программу смотрим. И действительно поучительно. Что можно вот интересного, когда приходят гости, приготовить? Не только когда гости, а просто даже. И ты знаешь, после того дня, как я у вас здесь побыл, пришел я домой, значит. Домой пришел. И что вы думаете? Жена мне говорит: слушай, говорит, у тебя очень хорошо получается. Готовь сам. Готовь, давай, говорит. Вот Руслан же готовит, почему тебе тоже? Ты представляешь? Вот, теперь я в неделю 3 раза готовлю. Вот, друзья, вот что делает наша программа с мужчинами. Молодец, молодец. Ребят, ну расскажите, вот чем сейчас вы вдвоем вот живете? Выступаете или поете, или только дома готовите 3 раза в неделю? Аллаха шукр, выступаем. Это наша жизнь. Мы этим дышим, я уже, как всегда, это говорю. И Аллах вернамуса, вот мы сейчас готовим с Маратом новую программу. Пишем новый альбом. Песни уже достаточно уже собраны, есть они. Выступать начали вместе. Нас приглашают. Скоро поедем в Альметьевск, там будет солянка, тоже большая такой концерт. Так что работа идет. То есть вот сложно, да, все-таки, вот если ты вышел когда-то на сцену там 10-20 лет назад, это уже на всю жизнь, да? Конечно. Очень рада вас сегодня видеть, и я думаю, вы еще одну песенку приготовили для меня, Егитлер. Замечательная песня, мы ее первый раз, когда записали, лет, наверное, прошло уже... Наверное, уже где-то 7. «Коиннарам» — это нам Роберт Минуллин. Ну, это хит, ребята, да, это да. хит. Мне кажется, если мы ее сейчас исполним, это будет правильно. И, конечно же, с наших уст, если это прозвучит, это будет интересно. «Коиннарам кеткен сайын, мен ақыл изеп қала, ауылымның тираяғын, қойынар безеп ала». Қойынарым кеткен сайын, мұңайып қарап қала, қайғыларны хасіретлеріне қойынар ұрлап ала. Шуңа мекен қойынарының яралары қоп-қара. Қойынарым елап қала, қойынарым елап қала, қойынарым елі қойғылар ерап қала. Эх, Егитлер! Спасибо, Рахмат. Мы очень рады, что мы дружим, не только коллеги мы с тобой, а мы друзья, идем по жизни вместе. Мы хотим пожелать, чтобы у вас было все хорошо. Процветание, И чтобы... еще маленькое добавление. Хочу сказать огромное спасибо всей команде, которая здесь сидит, которая горит, которая помогает операторам, которых не видно. А здесь работает большая, слаженная, дружная команда. Вот этой команде огромный респект, огромное уважение от нас с Артуром. Делайте передачу, как всегда, на высшем уровне. Мы вас любим, приглашайте. К сожалению, мы сейчас спешим. Нам надо ехать на студию, потому что... Вы молодцы! Артисты даже не могут вырваться на час. Ну, браво, в любом случае, Браво вашей команде и Руслану тоже. Егитлер, вам тоже от всей души большое спасибо. Пришли, подняли настроение. С нами сегодня только лучшие артисты Республики Татарстан. Рахмат, спасибо еще раз. Давай. Пока-пока. Пока. Ну что, дорогие друзья, еще немного, и мы уже наконец-то приготовим наше замечательное блюдо токмаш аша. Оставайтесь с нами. Дорогие друзья, напоминаю, у нас сегодня 200-й праздничный выпуск. Самые лучшие гости приходят, поздравляют, поют для нас. Очень такая приятная атмосфера, конечно же, новая кухня, хорошее настроение. А блюдо, напоминаю, у нас токмаш аша. И так как блюдо традиционное, кстати, мы сейчас лапшу добавим в наш бульон, праздничный ужин с одним супом, мне кажется, будет маловат. Поэтому на второй мы обжарим наше мясо с овощами, с луком, с морковью. Ну,
Бульончик у нас закипел. И, как татар говорит, бисмилля рахмани рахим, медленно засыпаем лапшу. Ну а сейчас, дорогие друзья, еще один гость, звезда международного уровня. Встречайте, Верка Сердючка, всегда веселая, всегда красивая. Пошла на запах, пошла на запах. Здравствуйте. Привет, привет, все. Ой, Быстренько ой. туда-сюда, все. Ой-ой-ой. Он все прибарахлился, я смотрю, да, рубашечка новая, все, кухня новая, все под цвет, все красота, страшная У нас сила. юбилей же, 200-я программа, понимаете? Вот я опять вовремя, да? Опять в столу. Ну что, дорогие друзья, раз юбилей, значит, надо что? Поздравлять. Разрешите, Да. я пока начну Ой, все да, обжаривать. я пока постою. Как вообще жизнь-то? Вообще, ты знаешь, после нашей с тобой передачи, мы с тобой жарили курочку, я помню, я завела свой курятник, все, у меня там куры все сидят на жердочках, по строевой, понимаешь, первая, вторая, все, и тебе яички, и тебе, короче, что хочешь, мы с мамой развели курятник, огород, все, купила себе маленькую тачку, Но, все. Верка, расскажи, а вот какие песни ты поешь для своих курочек, чтобы у них настроение было веселое? Я пою всякое. Ну, смайлики всякое, ну, смайлики. Ну, пришли хотя бы смайлик на мой одинокий серебристый телефон. Конечно, у кур нет телефонов, но мы все, Но скоро будут, мне кажется. я не знаю, техника на грани фантастики. Верка, очень приятно, что ты тоже нашла время, пришла к нам, потому что сегодня нас поздравляют только самые известные, талантливые артисты татарской и уже международной эстрады. И готовлю я сегодня блюдо токмач. Вот потом тебе рецептик напишу, папа. Хорошо, да, обязательно, да. Мясо, пожалуйста. Да-да-да. Это не курица. Это говядина, самое популярное татарское мясо. Уже слюнки текут. Но я знаю, что ты, к сожалению, не успеешь дождаться окончания нашего блюда, да? Ты мне тоже потом бандеролью пришлешь. Бандеролью я тебе на Чуть-чуть. Украину. Или скинешь потом, знаешь, мне. По СМС. ММС. ММС. Ну, Верка, мы тебя задерживать больше не будем, да? Вот все-таки для наших зрителей, они тебя на нашем татарском экране видят редко, в основном на моей программе. Поэтому еще одну песенку, и мы тебя отпускаем. Конечно, я спою с удовольствием. Во-первых, хочу сказать спасибо большое, что меня пригласили, что меня не забываете. Я желаю, знаете, чтобы у всех все было, и чтобы ничего за это не было. Дай бог. И, конечно же, хорошо, все будет хорошо. Все будет хорошо, это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо. Ой, чувствую, я девки загуляю. Верка Сердючка сегодня, друзья, в нашей праздничной программе. Только самые лучшие артисты и самые вкусные блюда. Из говядины халяль отварили бульон, процедили, добавили обжаренные на растительном масле морковь и лук, и когда сварились овощи, запустили лапшу токмач. Мясо с картофелем по-татарски. Отварное мясо нарезали крупными кусочками поперек волокон. На растительном масле обжарили измельченные лук и морковь, добавили кусочки мяса и все еще немного обжарили. Отдельно в подсоленной воде отварили разрезанный на половинки картофель. Мясо с картофелем выложили в большое блюдо и в горячем виде подали на стол. Дорогие друзья, хурматли дуслар, наконец-то наш праздничный стол готов. И мы сегодня с нашими артистами готовили самое популярное татарское блюдо – токмач аше. Действительно, вот без этого блюда не обходится ни один татарский праздник, будь то свадьба, юбилей или просто встреча родственников. Ну и на второе, конечно же, татары мы тоже это все любим, мы пожарили наше замечательное мясо с картошкой. И вот такое у нас получается дополнение, второе блюдо. Стол готов, даже есть тортик у нас. Остается, друзья, все это попробовать, но настоящий татарин всю эту красоту один никогда пробовать и кушать не будет. Поэтому, друзья, на финал нашей праздничной программы я позвал, готовьтесь, примадонну российской эстрады. Встречаем! Алла Борисовна, позвольте. Здравствуй, Руслан. Позвольте. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие зрители, уважаемые телезрители. Я безумно счастлива сегодня снова быть здесь, в этой студии, в обновленной студии. Алла Борисовна, к вашему приходу приготовили замечательное блюдо. Очень вас ждали. Спасибо, что приехали. Спасибо вам. Я так понимаю, что я прямо к столу и... Ну, у вас же тоже был недавно юбилей, вот мы тоже вас поздравляем. Спасибо. И предлагаем попробовать замечательное блюдо токмач аше. Вот, Алла Борисовна. Надеюсь, мы не подкачали и вам понравится. Оно практически не калорийное, оно сварено на таком вот, знаешь, свежем куске мяса говяжьего. Тем более я на диете на очередной. Ну, немножко можно и так, без пирожных. Если молчит, значит понравилось.
Анна Борисовна, ну ответьте. Я могу целый просто не день- отрываясь кушать. Да знаешь, для меня диета это, я не знаю, это мучение, потому что хочется и того, и сего. И вот, наверное, сегодня придется разгрузочный день сделать. Приятного аппетита! Ой, Руслан, огромное тебе спасибо за приглашение. На самом деле все очень вкусно. Мы с тобой обязательно и тут все попробуем. И вообще я очень люблю татарскую кухню. А мы, дорогая Алла Борисовна, очень любит дарить подарки. Мне кажется, секрет наших вкусных блюд в том, что мы готовим их на самой лучшей посуде бренд Кукмара. Качество по немецким технологиям. Готовить на этой посуде всегда приятно, ничего не подгорает, и все получается очень вкусным. Это вам. Все в дом. Проверим. Спасибо. Руслан, ну а я хочу еще раз поздравить вашу замечательную программу с 200-м выпуском. Спасибо. На дворе весна, все цветет, и любовь, понимаешь, витает в воздухе. Поэтому мне хочется спеть сегодня, и не только сегодня, а всегда петь о любви. Это любовь, что без денег делает тебя богатым. Это любовь, о которых книжках ты читал когда-то. Это любовь с любовью приготовлена, что без денег делает тебя богатым. Это любовь сегодня здесь, о которых книжках ты читал когда-то. Браво! Дорогие друзья, открою небольшой секрет. Сегодня здесь на сцене сразу в двух образах был артист оригинального жанра Евгений Юджин. Спасибо, Жень, спасибо, что пришел. Спасибо вам. Дамы и господа, Хурмат Кунаклар, вот уже 3 года наша программа готовит здесь только для вас. Будьте с нами, готовьте с нами. Секреты татарской кухни. Мы вас любим. Салам, Дуслар. Пока-пока. Кукмара. Толстостенная посуда, отлитая вручную. Кукмара. Удобная посуда. Вкусная еда. Мы готовим на кухнях Белоруссии. Высокое качество и современный дизайн при доступной цене.